Ну, мужик больной в палате лежит, и тут раздается стук в дверь. Говорит: войдите. И тут входит решительным шагом такая медсестра, здоровая, подходит к мужику, сдирает с него одеяло, рывком одним движением переворачивает его на живот, стягивает штаны, впарывает ему укол в задницу, потом одним рывком переворачивает его, надевает ему штаны и накрывает его одеялом, и также решительно уходит. И такой мужик говорит: сестра, можно вопрос? Ну, а зачем вы стучали в дверь?